Хочу сказать то, что реально на это все больно смотреть, то, что происходит у нас город, город реально очень-очень богатый. Это промышленный гигант региона, можно сказать всей Украины, самый большой промышленный город Украины и также великолепные дороги никакие и ну все, куда ни коснись, куда ни посмотри, это все в плачевном состоянии. Коммунальная собственность, здравоохранение, э, ну то есть все-все-все, экология, все моменты, вот э, куда мы только, каких моментов мы только не касаемся, везде показывают, что это везде все в ужасном состоянии. К этому всему при, э, привели партия регионов у нас в городе это особо такое трудный, трудный, вопрос, особо трудный вопрос, потому что у нас в городе в партии регионов это 98% места. У нас нет других партий, других представителей. А если и есть они другие, так они все равно, они все равно есть проектами партии регионов. И здесь без вариантов. А люди выживают в нашем городе люди должны жить соответственно хорошо, потому что у нас очень шикарные ресурсы, у нас металлургия, промышленность, заводы, то есть у нас, у нас обязаны жить хорошо, но ну, а живем мы ужасно, просто ужасно. И никто не собирается ничего менять, вилку выстроили такую э, схему все коррупционные, коррупционные схемы так построили, то, что все идет в обход государственной казны, в обход государства, в обход города, в обход бюджета города. То есть от этого прежде всего страдает население. Но мы не должны допустить, чтобы, чтобы в дальнейшем оно так и продолжалось. Мы, в принципе, с этой целью и собрались, чтобы, чтобы наладить уже построить, сломать старую систему власти и выстроить новую, совершенно новую систему власти. А, а, в, то есть внимание сейчас нужно акцентировать прежде всего это на молодежи. Молодежь это, это, это наше будущее, на которого мы и должны, на которых мы должны опираться. Они совершенно э, видят по-другому э, развитие нашей страны. Они совершенно по-другому мыслят. Не так, как стар, э, люди старой власти, старой системы, будем так говорить, старого воспитания э, старой системы власти. То есть все совершенно по-другому. Э, нельзя. Наша цель сейчас, цель номер один, э, не допустить, максимально не допустить, чтобы пришли во власть, в новую, в старые политики. Построить новую европейскую державу возможно только тогда, когда привести совершенно новых с европейскими взглядами молодых людей. Все, спасибо за внимание. Я вижу. Я вижу. Там же заблокировано. Все нормально.